Ну что ж, привет. Стою в нашем санузле. Я немножко приболела, говорю еще с трудом, да, тот самый ковид. Но я очень благодарна ребятам, которые фактически без меня, без моего участия, 2 недели мы с ними не виделись. Они все закупали, покупали, доделывали. Там, если какие-то у меня были вопросы, пожелания, там, претензии, это все решалось буквально, в тот же день. Все придумывали выходы, решения. Я очень рекомендую плиточника Александра, который выполнял эти работы. Все аккуратно, красиво. Видите, он умеет все делать, он знает, как устанавливать инсталляцию. Он знает, как делать траповый душ в строительном исполнении. Все системы повешены. Вот эти душевые системы, имею в виду, аккуратно. Контракт у нас был на выполнение всех полностью плиточных работ и сантехнических работ вместе с устройством потолка. Сделали, договор был на месяц, ребята справились за 3 недели абсолютно идеально. Спасибо, рекомендую.